На сегодняшний момент коммунальное предприятие города Луганса работает стабильно. На сегодняшний момент 127 котельных обслуживает теплокоммунерго, которые сейчас в работе, обслуживает нормально. Никаких происшествий у нас не случалось. Что касается центра жилкома. С начала года было обращение на центр жилком где-то 2700 обращений. Это у нас по системе центрального отопления, по системе водоотведения. Все выполняется, все работает, все делается. В этом году у нас посыпка была дорожных покрытий, дороги были отработаны, тротуары были отработаны. То есть довольно-таки в неплохом состоянии были дорожная и часть. У нас на сегодняшний день большие планы. Что касается тепловиков, как у нас заканчивается отопительный сезон, он заканчивается у нас 15 апреля, мы сразу плавно переходим на подготовку отопительного сезона 16-18 годов. Что касается центра Жилкома, то же самая ситуация. Там у нас много нужно поменять труб и теплового содержания, водяного содержания. То же самое мы начинаем сразу же подготовку к зимнему периоду. Кроме того... Мы сейчас занимаемся уборкой внутриквартальных дорог, внутриквартальных территорий. Значит, мы вывозим много листвы, много мусора, мы приводим, обрезаем деревья в порядок. Что касается эксплуатационно-линейного управления автодорог, то у нас на сегодняшний день уже арендованный забот, который мы взяли он уже готов к работе. И то есть, как только начнется у нас благоприятная погода, это уже, наверное, с апреля месяца, мы приступим к ремонту, текущему ремонту автодорог.